смотрите кино, сказку или мультфильм, который в детстве поднимал вам настроение или казался очень-очень интересным и увлекательным именно из детства. Третье. Вы будете идти домой очень-очень медленно, не спеша, рассматривая вокруг деревья природу. Остановитесь, пожалуйста, на мгновение и посмотрите, что вас окружает. Следующее. Пожалуйста, помечтайте перед сном, какой будет самый лучший отдых для вас. Море, горы, пустыня, океан. И представьте, с кем бы вы хотели его провести, этот отдых. С друзьями, с близкими, с родными. Следующий пункт, который вы сделаете, это пойдете на следующий день на работу, на занятия, на учебу или же просто на прогулку в своем самом красивом, самом лучшем, самом новом наряде. Оденьтесь самое лучшее, что у вас есть. Последний пункт, обязательный к выполнению. Это вы обещаете мне, что за лето